Итак, с вами снова проект «Страшные истории Якутии». На этот раз я хотел поговорить о выходцах с того света. По верованию народа Саха, жизнь в Нижнем мире немного похожа на жизнь в Срединном мире. В одной легенде было рассказано о том, как один охотник, выстрелив белку, случайно попал на тот свет и даже несколько дней провел в одной юрте незамеченным, пока приглашенный хозяевами шаман не прогнал его при помощи своих чар. А вот другая подобная история. Жил, по рассказам в прежние времена, один богатый человек в Мегинском Улусе. Однажды у него потерялся табун лошадей. Это случилось поздней осенью, когда земля уже замерзла, но снег еще не выпал. Вода в озерах и реке покрылась первой наледью. Этот человек вызвал к себе молоденького парня, своего слугу, и послал его на поиски животных. Тот скакал от одного аласа до другого, от речки к речке, но нигде не нашел даже следов табуна. Между тем стемнело. Опасаясь совсем заблудиться, парень стал искать себе какое-нибудь жилье или заброшенный дом. К его беде ничего подходящего для ночевки не было. Молодой мужчина совсем отчаялся и под конец отдался воле судьбы. Ехал туда, куда везла его лошадь. Вдруг издали замаячил неяркий огонек, запахло дымком. Он поехал в ту сторону и вскоре оказался перед небольшим балаганом, из трубы которого валил дым, а из каждого ледяного оконца мерцал огонек. «Ну, нашел все-таки ночлег, не оставили боги Аи меня под открытым небом в такую холодную ночь», — подумал он про себя и, привязав лошадь к навязи, вошел в балаган. В балагане жарко пылал натопленный камелек, весело потрескивая дровами. В задней части жилища на лежанке восседала хорошо одетая пожилая женщина. Кроме нее в юрте находилась молоденькая девушка-красавица, которая суетилась по хозяйству, готовя ужин. Парень поздоровался по якутскому обычаю и, как подобает гостю, прошел на правую половину юрты, снял верхнюю одежду и повесил для просушки на крючки. Затем приблизился к камельку, чтобы погреться возле огня. «Уйбаан, что нового слышал?» – вдруг спросила хозяйка. Услышав свое имя, парень очень удивился и застыдился, что не узнал знакомых. Потихоньку завязалась беседа. Парень рассказал о том, что, разыскивая лошадей хозяина, заплутал. На его счастье нашел их. Между тем молодая хозяйка, поставив ближе к огню круглый якутский стол, поставила в деревянную тарелку вареное мясо, свежеиспеченные лепешки со сливками. Парень, с утра ничего не евший, был страшно голоден и набросился на еду. Насытившись, сразу прошел на правую половину юрты, где ему на гостевой кровати уже приготовили постель. Он улегся на мягкую подстилку из шкуры бурого медведя и накрылся теплым заячьим одеялом. И тут же крепко заснул. Наутро, проснувшись от обжигающего, пробравшего до самых костей холода, обнаружил, что спит на холодном земляном полу. Никакой женщины с девушкой и в помине не было. Вместо теплого балагана остатки давно-давно заброшенного дома с пустыми окнами и обвалившимся камельком. А возле дома на суку толстой сосны покачивался берестяной гроб. Бедный, ничего со сна не соображающий паренек страшно испугался и, вскочив на своего коня, что было сил, ринулся прочь от страшного места. Долго ли, коротко ли он скакал, не помня себя от страха, но через 5 верст все-таки нашел человеческое жилье. Хозяева пригрели незадачливого путника, накормили, напоили горячим чаем. Он рассказал им про свое приключение. Те поведали гостю следующее. Давным-давно в том доме, где парень провел ночь, жила одна знаменитая шаманка, которую боялись во всей округе, считая, что она демон. У этой женщины, по слухам, была дочь-красавица, которой, несмотря на ее красоту, никто не сватался, видимо, боясь ее матери. Так они и жили вдвоем, пока не умерли друг за дружкой. Их, конечно, погребли как положено, рядышком, но, видимо, им скучновато живется на том свете, потому что иногда они развлекаются, заманивая к себе заплутавших путников вроде этого парня. Правда, ничего плохого им не делают, но все-таки даже врагу не пожелаешь оказаться на месте этих бедолаг.